Эти цифры просто ужасают, а ситуация внутри страны только ухудшается. Подписывайтесь на обновления и точно будете в курсе всего самого важного. По последним данным исследования Института демографических исследований ИСРАН, число граждан Таджикистана в России перевалило за 3 миллиона человек в 2023 году. Об этом сообщает Nexta Life. Статистика не учитывает тех, кто уже получил российское гражданство или ВНЖ. Все население Таджикистана составляет около 10 миллионов. Правительство Таджикистана организовало рабочие группы по оценке жилищных условий трудовых мигрантов в России и распространению информации среди них. 5 групп были направлены в города Москва, Санкт-Петербург, Екатеринбург, Уфа и Новосибирск, заявили в Минтруда Таджикистана. По итогам, которые есть сейчас, можно сделать вывод, что в Российскую Федерацию уже переехала треть населения Таджикистана. А эта цифра с каждым днем только увеличивается. Как вы относитесь к такой ситуации? Как вы думаете, почему так много таджиков согласны покинуть свою страну, и многие навсегда? Отчасти это не удивительно, ведь ситуация внутри страны желает быть намного лучше, особенно криминогенная. В столице выявлены 2 факта мошенничества. Органами милиции ведется следствие, сообщает МВД Республики Таджикистан. Так, в отдел МВД-1 по району Сино города Душанбе обратился 41-летний мужчина из города Душанбе с заявлением о том, что 11 марта 2023 года 22-летний житель города Душанбе обманным путем забрал у него строительные материалы на сумму $123 514 США. Обещал вернуть сумму в полном объеме в короткий срок. Выплатил из этой суммы $85 514 США, а остальную сумму $38 тысяч США так и не вернул. Также в ОМВД-1 по району Сино города Душанбе от 35-летнего мужчины из города Душанбе поступило заявление о том, что в январе 2023 года 28-летний житель столицы обманул его, забрав $10 тысяч США. Обещал вернуть сумму в течение 6 месяцев, но деньги так и не отдал. Правоохранительные органы в Таджикистане говорят о том, что различные случаи мошенничества в этом году и частично в прошлом году увеличилось их количество. Таджики все больше идут на обман, и суммы, на которые они кидают своих же соотечественников, просто растут с каждым днем. Многие даже удивляются, откуда у таджиков столько денег, что их обманывают на такие большие суммы. Но тем не менее, страшнее всего, что это наши же соотечественники, которые знают о ситуации каждого из нас. Да, в Таджикистане сейчас достаточно сложно выживать и жить, но это не толкает многих на уголовные преступления. Как вы думаете, почему все это происходит, и можно ли это как-то решить? Как правительство должно отреагировать на то, что ситуация с каждым днем только ухудшается? Можно ли ее как-то изменить и каким образом? Возможно, законодательно. Свои идеи и мысли по поводу всего этого напишите нам, пожалуйста, в комментарии. У нас пока на этом все. Оцените наше видео подпиской и лайком. До скорой встречи!